Это утро в Петербурге мы продолжаем. Но что ей до меня? Она была в Париже, и сам Марсель Марсо ей что-то говорил. Прошу считать эти строки Владимира Высоцкого эпиграфом к нашей следующей теме. Действительно, не говоря ни слова, они вступают в диалог друг с другом, со зрителем и даже с самими собой. Ссорятся, мирятся, влюбляются. Речь, конечно же, о пантомиме. Сегодня, 22 марта, отмечается столетие со дня рождения актера мима, основателя французской школы мимов, легендарного Марселя Марсо. Этому событию посвящены праздничные мероприятия во всех театрах пантомимы нашей страны. На сцене петербургского клоун-мим-театра «Мимигранты» накануне прошел мастер-класс по пантомиме. Подробнее об этом поговорим с нашими гостями. У нас в студии художественный руководитель клоун-мим-театра «Мимигранты» Александр Плющ. Здравствуйте. Доброе утро. Здравствуйте, здравствуйте. И артист театра Никита Кузьмин. Здравствуйте, Никита. Доброе утро. Ну вот когда речь заходит о пантомиме, большинство из... Ну, это уже диалог завязался, я не знаю, как прерывать не хочется, но тем не менее... С вами поговорю. Когда речь заходит о пантомиме... Да, действительно, вот большинство из нас, конечно, представляют такого вот человека с белым лицом, в белых перчатках, вот именно такого, как вы, Никит, конечно. Почему именно такой образ сформировался в нашем сознании? Ну, на самом деле, этот образ создал именно Марсель Марсо. То есть, когда он очень часто приезжал в Советский Союз, и когда он приезжал, то как бы в Союзе как бы образовалось огромное количество студий пантомимы. Они были как шагреневая кожа. И даже в Петербурге их было там более 30. И когда проходил конкурс в нашем таком Ленинградском доме художественной деятельности, это все студии были. Это все были непрофессиональные студии. Они потом, правда, переходили в профессиональный театр. Вот. То там конкурс проходил по 7-8 часов. Жюри даже не выдерживало. То есть это была такая сумасшедшая популярность. Ну, то есть было два самых великих француза, которые олицетворяют, скажем так, Францию, культуру Франции. Это Кусто и Марсо. Ну и поэтому, конечно, вот... А с Азнавуром как быть? Или это не совсем француз? Азнавур совсем не француз, я бы так сказал. Так, ну хорошо. Ну вот Марсель Марсо, это песня, да, вы правильно говорите, это действительно легенда. Его называли поэтом тишины, чародеем молчания. Он действительно стал легендой, скажем так, вообще мировой, мне кажется, пантомимы. Вот в чем, как вам кажется, особенность и эксклюзивность его таланта? Ну, во-первых, конечно, есть какие-то природные данные, потому что на самом деле для того, чтобы разговаривать телом, да, для того, чтобы все-таки это искусство могло так продвигаться, тут нужен какой-то сумасшедший дар, потому что нужен, во-первых, колоссальный труд. Вот у меня тут есть несколько книжек, да, по Марсо. Это ежедневный труд, ежедневный тренинг, скажем так, по несколько часов. Неужели можно вот так вот по книжке обучиться пантомиме? Нет, по книжке это невозможно. Это нужно как бы заниматься этим ежедневно. То есть стоять у станка, имеется у станка, у балетного, безусловно. Значит, без зеркала тут не обойтись. Ну, зеркало, оно с одной стороны мешает, а с другой стороны помогает. То есть надо, чтобы запоминали не глаза, а тело. То есть у зеркала нужно подсмотреть, правильно ли ты делаешь, а потом все-таки должно быть... память, физическая память тела возникать. То есть мышечная память. Это очень важно, это очень, на самом деле, трудно. И мы, ну, как бы, как сказать, немножко ленимся, да. То есть, ну, хочется там, допустим, сделать утром зарядку. Ну, и сделал там чуть-чуть послабление какое-то себе дал. Вот. А тело, оно Со мной кто-то стоит. А вот интересно, вот смотрите, мастер-класс прошел в формате флешмоба. Вот да. Каким образом это происходило? Значит ли это, что освоить этот жанр можно, вот, не имея какого-то специального образования? Ну, это не просто так. Мы же ведь обратились в города и именно в школы, где существует, скажем так, интерес к французской культуре. И вот такие, как бы, французский альянс, есть такие клубы, отозвались Ульяновск и Ростов-на-Дону. И они, естественно, выяснилось интересный факт, что многие даже не знают, кто такой Марсо. Но они провели между собой, скажем так, такие определенные лекции. Мы отправили им видео, они провели сначала подготовительные мастер-классы, а потом уже мы вот вчера в 3 часа объединили эти школы. У нас участвовали 3 школы Петербурга и 2 школы из Ростова и Ульяновска. Я думаю, что этот круг будет расширяться, потому что даже питерская школа 312, она присоединилась к нам совершенно даже, скажем так, неожиданно. Мы сами этого не ожидали. Вдруг они узнали, что мы проводим флешмоб. А давайте мы вот сейчас тоже предложим нашим зрителям некий флешмоб.
принять в нем участие. Я думаю, что Никита Кузьмин нам в этом поможет. Мне кажется, история уже началась. Да, я уже начала беспокоиться за вашу безопасность. Браво! Браво, Никит, с ногой все в порядке, все хорошо. Это был мастер-класс по завязыванию шнурков одной рукой. Договорились. Даже дождю можно радоваться. Да, это если действительно у тебя прекрасно. есть бумажный кораблик. Большое-большое Спасибо. Большое спасибо.